Всем привет, меня зовут Даша, и я веду семейный бюджет по системе денежных конвертов. Сегодня я хочу поговорить о таком понятии, как финансовый план семьи. Для того, чтобы начать планировать и ставить какие-то цели, необходимо сначала изучить свою личную финансовую статистику. Да, именно с этого все и начинается. Нужно вести учет расходов, как бы это банально ни звучало, но нужно понимать, на что расходуются наши финансы. Отделить свои потребности от желаний. Вести учет расходов можно любым удобным образом на бумажном носителе, в электронном виде, использовать приложение в телефоне. В настоящее время способов и методов большое множество. Главное выбрать подходящий для себя и адаптировать под свою семью. Первый шаг на пути составления финансового плана семьи – это ведение учета расходов, то есть сбор личной финансовой статистики. Вот уже когда вся статистика собрана, можно уже переходить и ко второму шагу – начинать составлять свой личный финансовый план. Для того, чтобы начать уже составлять план, то есть заняться непосредственно планированием, нужно сначала определиться с целями и сроками реализации этих целей. Цели у нас делятся на ежемесячные, краткосрочные и долгосрочные. Первая категория – это идут ежемесячные цели. Они направлены на то, чтобы покрыть свои базовые потребности, такие как оплата коммунальных платежей, счетов за детский садик, покупки продуктов, оплата проезда, бензина и все в этом духе, на что мы осуществляем траты своих финансов каждый месяц. Вот эти базовые потребности, от которых нам никуда не деться. Следующее – это краткосрочные. Например, оплата страховки автомобиля, налогов, накопление на отпуск. И завершает тройку – это идут долгосрочные. К ним относится резервный фонд семьи, накопление на обучение, инвестирование и иные фонды. Как только мы вводим какую-то себе систему, уже проще. То есть наводим порядок в своей голове, наводим порядок с теми целями. И вот эта система подразделения именно по срокам, то есть то, что накопление на перекрытие потребностей, которые у нас есть каждый месяц, вот на краткой перспективе, долгосрочной перспективе, оно позволяет более грамотно осуществляться, заниматься уже непосредственно планированием. Вот и в моем органайзере у меня есть 3 раздела. Первый – это накопление для того, чтобы реализовать мои ежемесячные цели. Еще один раздел у меня идет – это ежегодные и долгосрочные. И у каждого раздела есть вот свой конверт, в котором и осуществляется накопление для того, чтобы реализовать цели, которые перед ними стоят. У каждого конверта есть своя цель, назначение и срок реализации. Вот, например, ежемесячное накопление, конверт коммунальные услуги. У этого конверта цель платить полностью и вовремя, сумма 6000 рублей в месяц, срок оплаты 5 число каждого месяца. У меня все счета за коммунальные услуги я оплачиваю 5 числа, поэтому здесь и указан данный срок. Когда цель сфиксирована на каком-то носителе, она не просто в голове, в памяти, а именно есть фиксация, пускай это будет приложение на телефоне, в заметках, на бумажном носителе, в любой удобной для вас форме, эта цель, она для вас уже является четко поставленной целью. Также важно указывать сумму и срок, и тогда она будет достигнута. Те цели, которые мы ставим без указания четких характеристик, как с коммунальными платежами, это сумма оплаты и срок оплаты. Маловероятно, что будет достигнуто, поэтому очень важно. И такой же подход идет к каждому конверту, который располагается в денежном органайзере. Например, для развлечений. Посещение культурных мероприятий – это цель, сумма, желаемая 5000 рублей в месяц, и срок 2-3 мероприятия в месяц. То есть рассматриваем каждый конверт по отдельности и ставим ему цель, сумму и срок. Это такие базовые понятия, которые позволяют заниматься планированием. От этого никуда не уйдешь. Если даже бюджет семьи ведется не по системе денежных конвертов, то можно просто взять и где-то записать то, что вот на коммунальные услуги мне нужна такая-то сумма, на оплату бензина такая сумма в месяц, на обслуживание автомобиля. Все эти суммы можно прописать и указать сроки, к какому сроку эта сумма уже должна быть на руках, и сумма, она будет именно иметь свою цель, целевое назначение.
Это был второй важный момент. И третий момент, на который я хотела бы обратить внимание, это самодисциплина. Но хочу его осветить немножко с другой стороны. Очень важно хвалить себя за маленькие победы, немножко баловать себя, постоянно договариваться с собой, то, что вот я достигну одну из своих целей или сделаю несколько маленьких шагов по направлению к достижению этой цели, и я получу какой-то подарок, какой-то приз, как-то себя за это награжу. Например, копил там на маленькую цель, вовремя заполнил конверт на оплату тех же коммунальных услуг, посмотрел несколько серий любимого сериала, либо скушал мороженку. Именно то, что будет работать на вас. Ни один человек не знает себя лучше, чем он сам. И вот эти вознаграждения, награды, лучше всего самим придумывать. Вот этот прием, то, что хвалить себя за маленькие победы, баловать себя за достижения, это позволяет сформировать привычку достигать целей. Достигнул целей, получил заряд положительных эмоций. Не только от того, что ты достиг цель, так еще и от того, что ты получил какую-то маленькую награду. Третий пункт я его назову самодисциплина и умение договариваться с собой. И четвертый очень важный момент, он касается наших доходов. То если мы будем не фиксировать свои доходы, а их планировать, уже опираясь на ту личную финансовую статистику, которая у нас собрана, уже опираясь на те цели, которые у нас поставлены, про те суммы, сроки, все эти данные у нас уже есть, сколько нам нужно на наши потребности, сколько нам нужно денег на наши желания, чтобы их реализовать. И вот уже отталкиваясь от этих данных, зная, сколько денег нам нужно, уже можно и планировать свои доходы. Дело в том, что когда мы просто фиксируем доходы, мы можем искусственно ограничиваем себя на этой планке. А если мы их не фиксируем, а именно планируем, наш мозг начинает работать, мы сами того не замечая, начинаем искать новые способы для того, чтобы увеличить свой доход. Это такой важный прием психологический, и не стоит его недооценивать. Именно планировать доходы, а не фиксировать их. Итак, подведем итог. Для того, чтобы более грамотно составить финансовый план семьи, необходимо, первое, это сбор личной финансовой статистики, ведение учета расходов. Второе, ставить цели и указывать суммы и сроки, которых необходимо достигнуть. Третье, самодисциплина и поощрение себя за успехи. Четвертое – это планируем доходы, а не фиксируем их. И напоследок я еще хочу сказать пару слов об экономии, о том, что она должна быть разумной, без вреда для здоровья, как психического, так и физического. Конечно же, хочется быстрее достигнуть той или иной цели, накопить как можно больше финансов, заполнить быстрее конверты, но при этом нужно всегда подходить ко всему разумно. Желаю вам роста ваших доходов, всего вам доброго, для того, чтобы ваши цели были достигнуты в кратчайшие сроки, и вы получали от этого как можно больше положительных эмоций. До встречи в следующих видео. Пока-пока!